Но я так думаю, что надо ставить туда стекло все равно. Каленое стекло, оно дорогое, надо заказывать по размеру индивидуальному, чтобы изготовили. Потому что без стекла, конечно, запах какой-то чувствуется. А со стеклом, конечно, было бы лучше. Ну, пока посмотрим. Да я его не топил с осени, я его как сделал. И осенью, и зима, уже середина зимы, еще не пробовал. Сегодня первый раз я его затопил. Первый раз затопил камин. Проверить, как он работает. Ну, вроде нормально. Вроде нормально. Это закоптилось давно еще. Еще до ремонта этого. Дрова сыроватые, конечно. Осенью орех. Живой орех осенью. Считай, что зимой уже порубил, то они и горят не очень. Если в сухие дрова, конечно, бы лучше было. Ну, да. Нормально. Интерьерчик. Нормально. Мне нравится. Винчик сидеть, на кого-нибудь смотреть и винчик попивать домашний. И будет окей.